В подшефный для республики Луганский город Ровеньки на неделе пришла зима. Температура опустилась ниже нуля. Но горожан прогнозы синоптиков не сильно тревожат. Они знают, в их домах будет тепло. Они уверены, что этой зимой наконец обойдется без рисков отключения. Специалисты из Коми коммунальных технологий подготовили котельные города к началу отопительного сезона и провели работы на тепловых сетях. Вместо 2 месяцев справились за 1,5. Подробности у Анны Зубаревой. Сварщики, слесари, мастер – всего 10 человек. 3 бригады отправились на помощь ровенькам в июле 2022 года. По прибытии безотлагательно приступили к работам по прокладке тепловых сетей. Наши специалисты взялись за самые сложные участки, разбросанные по всему городу. Приехали со своим инструментом и материалами. Все приобрели заранее. Происходила замена участка тепловой сети, так называемая перемычка между котельными Гагарина и Шахтерская. Данный участок тепловой сети, как вы видите, находился в неудовлетворительном состоянии. В тепловых камерах менялись полностью, разваривались все узлы, произошла полная замена отводов, запорной арматуры. Начальник управления Ровеньки Тепло знает, каким колоссальным был объем проделанных работ. Наши специалисты чувствовали весь груз ответственности. Задачи перед ними были непростые. Замена старых труб под дорожным полотном и восстановление котельных, до которых тоже, выражаясь образно, не доходили руки у местных тепловиков. По объяснимым причинам, многие из них воюют на фронте. Да и ресурсов у ровенчан было значительно меньше, чем у коллег из нашей республики. Но специалистов из Коми коммунальных технологий реалии ровеньковских теплосетей не испугали. Люди поехали с удовольствием и работали с удовольствием. Вопросов вообще никаких к ребятам нет, вы молодцы. В Ровеньках тепловики Сыктывкара работали рука об руку с местными бригадами. Те поддерживали и делом, и словом. Они хорошо знали наиболее проблемные участки, направляли наших ребят. Вскоре командная работа дала результаты. И помогали, и что-то подсказывали. То есть где-то мы же, как бы в чужом городе, не все знаешь. То есть приходилось общаться. Хорошо, очень хорошо относилась. Ровеньки Тепло, в принципе, специалисты там неплохие. Единственное, что там у них немножко не хватает персонала, поэтому мы и помощь оказывали. В школьной котельной Коми коммунальные технологии отремонтировали газовое оборудование. В котельную на здешней улице Свердлова доставили материалы для ремонта кровли. На Чехова передали теплообменники. На Капанеле трубную часть котла. В котельной Шахтерской установили новые насосы. Обвязка. Процесс архиважный и трудоемкий. Вот эти все отводы, запорная арматура редукторная, это все новое полностью. И вот вы видите, какое количество сварных стыков здесь происходит, то есть сварочных работ. Полностью каждый флянец, каждый отвод отдельно сваривался. Тепловые сети Луганского города бригадам из Коми достались в аварийном состоянии. Некоторые трубы пролежали под землей больше 30 лет. Неудивительно, что в прежние зимы люди то и дело замерзали в своих домах. Тянуть дальше с ремонтом было нельзя. Силами наших специалистов было отремонтировано 5 самых сложных участков. Проложено 800 метров труб. И, наверное, самое главное, работы Коми коммунальных технологий в Ровеньках никак не отразились на подготовке к отопительному сезону нашей республики. Выполнение этих работ и отвлечение персонала никак не повлияло на работу наших подразделений. По республике выполнены работы по восстановлению сетей, по замене сетей в большем объеме, чем даже планировалось. Так что мы выполнили свою работу и на месте в республике, и в Ровеньках. Гидравлические испытания показали, работа нашими специалистами сделана качественно. Поручение главы республики выполнено в полном объеме. Система теплоснабжения города Ровеньки восстановлена. Хотелось бы поблагодарить от лица нашего управления, филиала, коллег из Республики Коми за оказанную помощь в выполнении работ подготовительных к осенне-зимнему периоду. Ребята хорошо поработали, добросовестно, с надлежащим качеством. Нам не стыдно за нашу выполненную работу. Так что республике есть чем гордиться, что у нас есть такие специалисты.
Стоит еще раз напомнить, Ровеньки – город прифронтовой. Отсюда до линии соприкосновения всего-то около 100 километров. С той стороны сюда то и дело прилетают ракеты, круша инфраструктуру, убивая людей. Поэтому нашим тепловикам, выполняя подвиг трудовой, пришлось, по сути, рисковать своими жизнями. Вот не было чувства опасности, мы чувствовали, что не должно этого случиться, там что-то такое. Вот, то есть люди работали, не думая об этом. Без толики страха они отправились туда, где много лет идет противостояние добра и зла, откровенной лжи и правды. Специалисты коммунальных технологий подарили ровенчанам надежду на лучшее, обеспечив Луганский город теплом. Значительно раньше сроков. Не для галочки, не ради наград, а просто потому, что по-другому было нельзя.